Сальницы снежные, аэродром, служебные здания и ангары. Напутанные комнаты, тусклый свет, воды и суп, не спит родитель. Он ловит, он слушает, пляск и свист. Все ждут напряженно, жив или нет. Радист кивает, пока еще да, но боль не дает ему распрямиться. А он еще шутит, мол, вот беда. Левая плоскость, но я никуда. Скорее всего, перелом ключицы. Где-то буран, ни огня, ни звезды. Над местом аварии самолета. Лишь снег заметает обломку следы. До замерзающего пилота. Ищет, капает, день и ночь. Но только впустую. На слезы обидно. Разве родит? Разве помочь? Руки в полной так слабо не видно. А он понимает. А он и не ждет. Лежа в ложбинке, что станет громом. Трактор, если даже придет, то все равно в двух шагах пройдет и не заметит его под сугробом. Сейчас любая зазря операция, и все-таки жизнь, покуда слышна. Слышна, ведь его портативная рация чудом каким-то, но спасена. Встать бы, но боль обжигает бок, теплой крови полон сапог. Она остывает, смерзается в лед, снег набивается в нос и в рот. Что перебито? Понять нельзя. Вот только не двинуться, не шагнуть. Вот и окончен витать твой путь. А где-то сынишка, жена, друзья. Где-то комната, свет, тепло. Не надо об этом. В глазах темнеет. Снегом, наверное, на метр замело. Тело сонливо, деревенеет. А в шлемофоне звучат слова. Алло, ты слышишь? Держись, дружище. Тупо кружится голова. Алло, мужайся, тебя разыщут. Мужайся? Да что он, пацан или дух? Каких ведь бывал переделках кровных. Спасибо, вас понял. Пока держусь. А про себя добавляет боюсь, что будет, кажется, слишком поздно. Совсем чугунная голова. Кончаются рации батареи. И хватит еще на час или два, как в ребра руки. Спина немеет. Алло, это кажется генерал. Держитесь на дно, я вас найду. Откопай. Странно. Слова звенят, как кристалл. Бьются, стучат, как бронекристалл. Мозг остывший, почти не влетает. Спасать счастливейший на земле. Как мало, наверное, необходимо. Замерзнув конец, оказаться в тепле. Кричать на столе. Спи ты, глоток, я затяжку пью. Опять в шлемофоне шуршит тишина. Потом сквозь метельное забывание. Алло! Здесь в рубке твоя жена. Сейчас ты услышишь ее. Внимание! С минуты гудения тугой волны. Какие-то шоры, резки, писки. И вдруг далекий голос жены, до боли знакомый, до жути близкий. Не знаю, что делать и что сказать. Милый, ты сам ведь отлично знаешь, что если даже совсем замерзаешь, надо выдержать, устоять. Хорошая, светлая, дорогая, ну как объяснить ей в конце концов? Что он ненарочно здесь погибает, что боль даже слабо вздохнуть мешает. И правде надо смотреть в лицо. Послушай, синоптики дали ответ. Буран окончится через сутки. Продержишься, да? К сожалению, нет. Как нет? Да ты не в своем рассудке. Увы, заглушит звучат слова. Развязка вот она, как не тяжко. Живет еще только одна голова. А тело, остывшая деревяшка. А голос кричит. Ты слышишь, держись. Часов через пять рассвет. И ты же живешь еще. Ты же дышишь. Но есть ли хоть шанс? К сожалению, нет. Ни звук, молчание. Наверное, плач. Как трудно последний привет послать. Вдруг
Раз так, я должна сказать. Голос резкий, нельзя узнать. Странно, что это может значить? Поверь мне, горько тебе говорить. Еще вчера я под страхом скрыла. Но раз ты сказал, что тебе не дожить, то лучше, чтоб после себя не корить, сказать тебе коротко все, что было. Знаешь, что я длинная жена, и стою любого худого слова. Я вот уже год тебе не верна, вот уже год я люблю другого. Ох, как я страдала, встречая пламя твоих горячих восточных глаз. Он молча слушал ее рассказ. Слушал, может, в последний раз, глухую пылинку зажав зубами. И так целый год я лгала, скрывала, но это от страха, а не со зла. Скажи мне имя. Она промолчала. Потом, худая, имя сказала, лучшего друга его назвала. Затем добавила, торопливо. Мы улетаем на днях на юг. Здесь трудно нам было бы жить счастливее. Ведь, может, все это не так красиво. Но он не совсем уж бесчестный друг. Он просто не смел, не смог, как и я, выдержать встречи с твоими глазами. За сына не бойся. Он едет с нами. И теперь все заново. Жизнь и семья. Не ко времени эти слова. Но больше не будет иного времени. Он слушает молча, горит голова. И словно бы молот стучит по темени. Как жаль, что тебе ничем не поможет. Судьба перепутала все пути. Прощай. Не сердись, прости, если можешь. За подлость и радость мою прости. Полгода прошло, не полчаса. Наверное, кончилось потом. Все тише, все глуше, шумит, голоса. Уж сердце стучит сильнее, сильнее. Оно грохочет и бьет виски. Оно полыхает огнем и ядом. Что больше в нем, ярости или тоски? Взвешивать поздно, да и не надо. Обида волной заливает кровь. Перед глазами сплошной туман. Где дружба на свете? И где любовь? Их нету. И ветер, как эхо вновь, их нету. Все подлость и вся обман. Ему в снегу суждено подыхать, как псу, коченея под стоны вьюги, чтоб два предателя там, на юге, со смехом бутылку открыв на досуге, могли поминки по нем справлять. Они совсем затиранят мальца и будут усердствовать до конца, чтоб вбить ему имя другого и вырвать из памяти имя отца. И все же светлая вера дана душонке трехлетнего пацана. Сын слушает гул самолетов и ждет, а он замерзает, а он не придет. Сердце грохочет, стучит в виски, взведенное словно курок ногами. От нежности, ярости и тоски оно разрывается на тоски. А все-таки рано сдаваться, рано. Эх, сила, откуда взять, откуда? Но тут есть на карте не жизнь, а честь. Чудом, вы скажете, нужно чудом. Так пусть же, считайте, что чудо есть. Надо любой ценой подняться, всем существом устремлять вперед, грудью от мёрзлой земли оторваться, как самолет, что не хочет сдаваться, сбитый, снова идет на взлет. Боль подступает такая, что кажется, замертво рухнешь на задничком. И все-таки он, хрипя, поднимается. Чудо, как видите, совершается. А впрочем, о чуде потом, потом. Швыряет буран ледяную соль, а тело горит, будто жарким летом. Сердце колотится в горле где-то. Багровая ярость, да черная боль. Вдали, сквозь дикую карусель, глаза мальчишки, что верно ждут. Они большие, сквозь всю метель, они как компас его ведут. Не выйдет, не прав, не пропаду. Он жив, он двигается, ползет, встает, качается на ходу, падает снова и вновь встаешь. Полудник, буран закирел и сдал, упал
на части. Упал будто срезанный на повал, выпустив солнце из белой пасти. Он сдал в предчувствии скорой весны, оставив после ночной операции в начальных кустах клочки седины, как белые флаги капитуляции. Идет подвесший вертолет, ломает безмолвной тишины, седьмой разворот, шестой разворот. Он ищет, ищет, и вот, и вот. Темная точка снизится. И что там? Опела земля отнеслась. И что там? Скорее, зверь, человек, ночь покачнулась. Снова все тише, все ниже, довольно, стоп! Ровно и плавно гудят машины. И первый, из лесенки прямо в сугроб, метнулась женщина из кабины, припала к мужу. Ты жив! Ты жив! Я знала, все будет так, не иначе. И шею, бережно обхватив, что-то шептала, смеясь и плача. Дрожа целовала, как в полусне, замерзшие руки, лицо и губы. А он с трудом сквозь зубы. Не смей, ты сама же сказала мне. Молчи, не надо, все бред, все бред. Какой же меткой ты меня мерил, как мог ты верить? А впрочем, нет, какое счастье, что ты поверил. Я знала характер твой. Все рушилось, гибло, хоть бой, хоть реви. И нужен был шанс, последний, любовь. А ненависть может гореть порой даже сильнее любви. И вот говорю, а сама трясусь. Играю какого-то подлеца. И все боюсь, что сейчас сорвусь. Что-нибудь выкрикну, разревусь, не выдержав до конца. Прости же, Заборич, любимый мой. За один твой взгляд. Да я как дура пойду за тобой. Хоть в пекло, хоть к черту, хоть в самый ад. И были такими глаза, что любили, тосковали. Таким они светом сейчас засияли, что он посмотрел на них и понял все. Полу замерзший, полу живой, он стал счастливейшим на планете. Ненависть, как не сильна порой, ты самая сильная вещь на свете. Мы тогда правильно сделали, чтобы сюда отдали. Вот
я больна, хочу сказать, тебе, ты такой молодец, ты так вырос. Ты знаешь, ты внутренне изменился. Ну, ты знаешь, ты превратился в другого человека. Может, кто в тебе и жил. Просто почему-то, как бы, другое начало. В тебе противоречия очень много было. Сейчас ты на правильном пути. Ну, я вот на тебе остановилась сейчас. А вообще, конечно, я вас всех поздравляю, ребят. Вы молодцы. Огромные, ну, буквы молодцы. Огромное спасибо вашему дорогу. Вы всегда в моем сердце. Вот так.